Значит, всех приветствую, дорогие друзья. Кто-то сталкивался с подобной ситуацией. Я вот сам раньше не знал, как бы. Совет вам дам. Значит, при поворотах в правую и левую сторону ужасные скрипы с этой части. Получается, вот здесь вот это вот от сигналки вот это вот есть, которые контакты, они трутся об руль. Тем самым скрипит ужасно руль в салоне. Все спрашивают, я на YouTube видео смотрел, все спрашивают, что такое, что за скрипы, как их устранить. Друг мне посоветовал вот такую вот силиконовую смазку, значит. Силиконовую смазку. Ей мы туда пару раз пшикнули. Как бы стало вроде как более-менее. Руль почти не скрипит. Ну как почти не скрипит? Не скрипит, можно даже так сказать, да? Вообще не скрипит. Право-лево кручу. Не скрипит. Вообще. Всем, кому понравилось видео, ставим лайки, подписываемся. До новых встреч.